всем мамам, папам, в том числе и моим, личного счастья, крепкого здоровья. Грядет год дракона, в канун которого лично я хочу подчеркнуть, что все в наших руках. Главное – желание, характер и уверенность. Будьте счастливы! Всем спортсменам и тренерам желаю силы и терпения для ежедневного тяжелого труда. Покоряйте пьедесталы легко. Фанатам, безусловно, желаю побед от любимых атлетов, команд. Пускай будут кубки, пускай будут золотые награды. И всем белорусам всего самого-самого доброго, приятного и счастливого в новом 2024 году. Пусть будет любовь, пусть будет здоровье, пусть будет мир. Уходящий год, нет сомнений, принес каждому массу незабываемых эмоций. Пусть 2024 будет еще лучше, пусть будет еще больше побед. Друзья, с наступающим Новым годом! Еще больше побед как в личной жизни, так и от ваших любимых команд. Желаю, чтобы 2024 подарил много поводов для радости и счастливых моментов, чтобы каждый дом был наполнен уютом и любовью, а символ дракона принес только удачу и успех. С наступающим! Наступающий год будет четным, а это значит в мире спорта, что будет больше ярких эмоций, будет больше впечатлений. Желаю ими насытить свою жизнь, радоваться жизни, соблюдать баланс, соблюдать спортивный режим и быть счастливыми. С Новым годом!